Всем здравствуйте! Вас приветствует Марусь на своем канале. И сегодня мы готовим варенье из зеленых шишек. Варенье наше будет готовиться по особой технологии. Я не варю как обычное варенье, хотя шишки многие варят как обычное варенье, но я использую другой метод и с вами поделюсь им. Для этого нам нужны шишки зеленые, обычные. Собираем их. Они собираются как раз в конце июня, начале июля. Они хорошо созревают. Они в это время вот такого состояния. Нужно вот таких из шишки собирать. Что мы делаем? Нам нужны чистые баночки. Обязательно стерилизуем баночки. Несмотря на то, что наши банки будут еще отдельно стерилизоваться. Берем шишки, складываем. Я удаляю вот эти верхушечки, чтобы они лишний раз не были. Наше варенье можно будет шишки кушать целиком. В чем польза этого варенья? Оно является бактерицидным. Это прекрасный антисептик. Отлично помогает при лечении заболеваний простудных. Кстати, хорошо помогает при астме. Является прекрасным отхаркивающим средством. Опять же, у него хорошие свойства бактерицидные. Улучшает иммунитет, так как в нем содержится такое большое количество полезных веществ. Это и медь, и железо, и магний, и витамины группы В, С, П. Там очень большой комплекс витаминов. Также находятся биофлавоноиды, тианины, каротин есть. Содержит он также селен, эфирные масла. Полезных свойств у шишки очень много. И вкусное получается из него варенье. Не только вкусное, но и полезное. Но, кстати, его, как обычное варенье, не едят. Его едят как лечебное варенье. Его можно есть при отеках. Оно хорошо снимает отечность. Помогает сердечно-сосудистой системе укрепляться. Отлично влияет на нервную систему. И если, допустим, вы... Ну, только единственный минус: нельзя принимать такое варенье на ночь. Оно потому что немножко тонизирует. Поэтому лучше, конечно, принимать с утра, как лечение. Содержит большое количество антиоксидантов. Нормализует работу кишечника. Является желчегонным. Хорошо работает на поджелудочную железу. У кого вот проблемы есть с поджелудочной железой, его лучше употреблять, потому что она хорошо влияет. Вообще варенье варится плотненько, конечно, можно набить шишечки. Но сейчас, ладно, еще немножечко добавлю. Мыть не надо шишки. Вы их и не помоете, собственно говоря, потому что, не забывайте, они покрыты смолистой. Можно, конечно, сполоснуть, но особо вы их не вымоете. Вот. Так как они содержат сверху камедь. Это уже, конечно, по желанию. Конечно, от этого ничто не улучшит состояние. Вот так вот набиваем баночку. Вот таким способом. Я засыпаю сахар. Делаю я все на глаз. Смотрите примерно, как это получается. Вот так вот засыпаю. Я не делаю много сахара. Кто-то делает очень много сахара. Я не делаю много сахара. И заливаю сюда водички. Примерно треть баночки. Вы видите? Треть баночки. Все. Вот таким образом делаю баночки. Сейчас следующую сделаем. И закрываем их крышкой. Плотненько закрываем крышкой. Варенье усядется. Это я сразу вам говорю. Примерно вот так вот по плечике усядется, потому что шишечки уварятся. После этого нам нужно приготовить емкость, в которой мы будем варить варенье. Это кастрюля. Я обычно варю по типу, как варится тушенка. Мне очень нравится этот способ. Во-первых, нету долгого кипения. Сахар не становится, как вам сказать, такой карамельнообразным. Получается сироп. И это очень вкусно и приятно есть, и полезно. Готовить очень удобно. Сейчас я баночку еще сделаю, вам покажу, как дальше мы будем его варить. Варится варенье после того, как мы приготовим, поставим в кастрюльку 4-5 часов. Да,
Это долгий процесс, потому что варится он медленно. Но следить за ним не надо. Можно заниматься своими делами. Включили кастрюльку, и ваше варенье варится на водяной бане. Очень удобно, кстати. Не нужно стоять мешать, постоянно следить. Просто оно потихонечку варится. Берем кастрюльку, в которой будем варить варенье, кладем на дно обязательно тряпочку, закрываем наши баночки плотненько, прям вот плотно закрываем. Мы их уже больше открывать и закрывать не будем. Ставим в кастрюльку и наливаем воды. Наливаем воду, чтобы у нас было до плечиков, чтобы у нас нормальное кипение происходило во всех баночках. Затем ставим на плиту, включаем нормальную температуру, доводим до кипения. Как у нас вода закипит в кастрюле, снижаем температуру на медленный огонь, чтобы медленное кипение шло. Не бурлило, а медленно шло. И оставляем на 5 часов. Можно накрыть даже крышкой. Ничего страшного в этом нет. Можно не накрывать. Если не хотите, чтобы сильно испарялась вода и не было парежа, лучше накрыть крышечкой. И все. Через 5 часов отключаем кастрюльку и оставляем варенье остывать прямо в воде. Вот когда остынет варенье, тогда достаем его, и оно полностью готовое. Можно убирать на зимовку, оно уже вакуумируется, баночки, и будет готово у нас варенье. Ждем, когда уже сварится. Варенье сварилось, прошло у нас, конечно, поменьше, я 4 часа варила. Вот такой вот получается сироп. Когда вы варите обычным способом, он более загущенный, там больше сахара кладется и так далее. Но я чуть не ложу много сахара, я делаю более жиденький. Так как это все-таки не то варенье, которое мы привыкли кушать, как обычно с чаем, а это лечебное варенье. Вот такой вот получается сиропчик. То, что он не до конца поднятый, это, конечно, из-за того, что я использую небольшое количество воды и сахара. Из-за этого получается так. Но это ничего страшного, потому что банка полностью вакуумируется, она полностью там вся закрыта, стерилизована. Ничего не попадет, ничего не будет. Это уже как лекарство. Принимается это лекарство как лечебное средство. Детям можно давать во время простудных заболеваний по 1/3 чайной ложки. Взрослым можно до 2 чайных ложек 4 раза в день. Взрослым можно чаще. Это как и простудное заболевание, также и при снижении иммунитета, по лечению поджелудочной железы, сердечно-сосудистых заболеваний. Но не забывайте о противопоказаниях. Противопоказания обязательно следим: беременность, аллергия, а также противопоказанием идет гастриты и язвы. Будьте внимательны. При гастритах и язвах принимать такое лекарство нельзя. Ну а на этом, кому понравилось, поставьте нам пальчик кверху. Не забывайте подписаться, если вы не подписаны. Заходите на наш канал, смотрите дальнейшее приготовление варенья сухим способом, а также с помощью меда. Не болейте и всем до новых встреч. Пока!